Мы развели костер. Костер. Все разгорается сильнее и сильнее. Да, я снимаю какую-то фигню, потому что не осталось идей. Снимаю, как горит костер. Это ненормально. С магазином разобраться не могу. Захожу в компьютер, захожу в них сайт, нажимаю все кнопки нормально, которые указаны, и ничего не происходит. У меня не Samsung, так что на мой бизнес Samsung снимать не могу. И просто мне остается снимать костер. Кстати, костер я сделал у себя на клеваках. Вот там люди купаются. Вот эта машина наша, Mazda 6. Да. Фигню я только одну снимаю. Но для камина сойдет, как некоторые снимают. У них камин на телевизоре. Ладно, думаю, буду завершать. Что смотреть и слушать меня, дуралея. Блин, тут оса летает. Оса. Нафиг, ладно. Всем пока. Удачи вам всем. И денег много. Евро и рублей. Все, пока.